Спасибо за внимание. Уважаемые пассажиры, скорый поезд номер 160. Сообщение. Москва. Петрозаводск. Прибыл на 8 пути. Нумерация вагонов начинается с головной поезда. Прицепные вагоны номер 12, 14, 15 находятся в постели возле стоянки поезда 15 минут. Спасибо за внимание. Бери. С одним проблемой ничего не будет. Да я хочу себе на ночь еще. Я могу с тобой пить. Че, тут нету воды. Я подставил.